Видок. Царствие всем небесное. Фотография у вас упала. Симонов Юрий Вячеславович, 1974-2025. Молодой парень был. Ну, для кого-то молодой, для кого-то скажут нет. Как много здесь сирени. Пройти не особо возможно, но придется. Опа. Царствие небесное, еще раз навещу. Попросили. Дудкина Кристина Андреевна. 98-го года, 2025-го ушла. Попросили навестить Царствие небесное. Покойся с миром. Вот тут могилка. Тут, как говорится, все мы и встретимся. Отмерено нам не так уж и много. Как скажут, года летят очень быстро. Заможняя Вера Иосиповна, 1960-2026. И заможний Виктор Иванович. Он же вроде один был. Уже не помню. Царствие небесное. Считай, супруга через год упокоилась. Немножко навестим. Велосипедиста вижу. Лысенко Елена. Год не вижу когда. Сейчас подойду, посмотрю. У нее открыто. Недавно вроде упокоилась. Да, Лысечка Елена Никитична. 1959-2026. 15 апреля. Царствие вам небесное. Оказывается, уже много недавно упокоившихся людей. Вот еще недавно упокоился. Шестаков Иван Алексеевич, 1940-2026. 24 апреля. Сделаю фотографию. Я почему-то думал, все уже,
Здесь уже как, ну, нет мест. Закончили участочек, а оказывается нет. Ну, деревушки вырубают. Вот эти вот. Ну, вот здесь. Ну, здесь могилка видно была. Но все равно кого-то похоронят, может, сверху. Степаненко Виктор Иванович, 1938-2025. Вас я показывал. А вот здесь вот. А, да, показывал. А вот еще, нифига, здесь деревья вырубили. Здесь было прям заросль. Лизунов Александр Викторович, 1958-2026. 8 апреля упокоился. Царствие небесное. Вот так вот добавляется. Фотографию сделаю. Все, сделал фотографию. Царствие вам небесное. Вот здесь еще, наверное, тоже скоро будет. А вон еще прям под угол уже. Вон еще. Ого. Здесь кто упокоился? Тоже Прокопенко Дмитрий Борисович, 1960, 19 апреля. Царствие небесное. Не помню, показывал, нет. Ну, раз здесь уж покажу. Так, вон еще 2 могилки. На другой участок пойду. Вот здесь прямо на уголке. Павлюк Игорь Алексеевич, 1970-2025. Прямо на углу. Рудик Андрей Григорьевич, 1975-2026, 4 апреля. Царствие небесное. Шон Давид, 2019, маленький, царствие небесное. Очень много могилок добавилось. Упал у тебя, Дарья. Да. Молодая, красивая. 1991 год, 2024. Смирнова Дарья Сергеевна. Молодая, красивая. Так, здесь уже посадили. Как закрыли, молодцы. Туда соли накидать и все. И тоже молодой. Жеребятьев Никита Сергеевич, 1988-2023. Помню, раньше вот, уже, наверное, говорил, вот этот памятничек был у Натальи. Ну, кто смотрит, тот знает. А за ним вот здесь все было в зарослях.
А теперь смотрите, как много умирает у нас людей. Здесь вот смотрю, свежая могилка. Просто пару дней не придешь, и очень много новых крестиков появляется. Храни Николай Михайлович, 1952-2026. А раньше, может, Хрони Любовь Андреевна была. Получается, 2 года Николай пожил, и тоже что-то произошло. Вот так вот. Тишина. Буду показывать в основном тех, кого не показывал. Вот здесь, видите, раньше Куприенко Петр Алексеевич, 1946-2025. А теперь, скорее всего, да, его супруга Куприенко Галина Васильевна, 1947-2026. Теперь они вместе. Там, на небесах. Я если кого-то не показываю, то я уже их показывал. Вот, а то будут говорить, что мимо прошел. Нет. Просто навещаю только тех, кто недавно упокоился. Кухаренко Ольга Алексеевна, 1940-2025. Я показывал вашу могилку. Ну, знаете, сколько сирени здесь на кладбище? Очень много. Но брать ее нельзя. В городе бы тоже так все сиренью засадили бы. Запах бы стоял такой хороший. Ну, хоть на кладбище сажают. Как говорится, через 100 лет уйдем и будем сирень нюхать. Прилетать душами. Ой, могилка добавилась. Здесь вот не было. Девочка. Скворцова Ирина Павловна, 2009 год. 6 марта 2026 упокоилась. Вообще школьница. Сейчас подойду поближе. Так. Кто там шебушит-то? Роет, может, кто могилку? Не видно никого уже, здесь заросли. Еще и памятники, они в принципе. Некоторые с роста человека. Сейчас калиточка есть. Хочу подойти, посмотреть. Там молодая вообще. 2009-2026. 16 лет всего. Что-то пошло не так. Такая красивая была. Жить и жить бы, рожать и рожать, но там не спрашивают. Хотя вот ситуации такие же бывают. Ты там сел в такси и, например, а таксист какой-нибудь гонщик. Ты сзади сидишь, он резко разворачивается и все. Тебя нету больше, а таксист есть. И дают ему за это там 4 года всего. Вот так вот. Да или вообще ничего не дают. Зависит уже. Ну, все поняли, от чего зависит.
девочку жалко очень. Смотрите, сколько здесь могил. 8 могилок и теперь 9. И еще много места. Пусть оно будет подольше пустым. Смотрю, здесь уже все повыкашивали. Так, как пройти? Вот так пойду. Ух ты ж, за ногу цепанулось что-то. А здесь эти разлетелись. Ба. Я заметил сразу. Иногда бывает, не замечаешь. Потом сюжет смотришь, думаешь, о, не заметил. Вовк Мария Гавриловна, 1940-2024. Царствие небесное. Вот здесь цветочки у кого-то улетели тоже. Алла Григорьева. — 1956-2024. Царствие небесное. Столько цветов там свежих. Ну, правильно. Саматова Марина Львовна, 1960-2024. Царствие небесное. Я по направлению шел. Цветочки сбивают всегда. Здесь хочу посмотреть. Геращенко Ольга Владимировна, 1980-2023. Красивая, молодая. Я вас показывал, еще раз покажу. Ну, 43 года всего. Нифига, что было. Слышали, да? А вроде никого. Когда один на погосте, здесь все так светло, добро. Не будем об этом думать. Когда звук издается, такой шумный, будем думать, что это баклажка от жары. А так всегда, да? Будешь думать, что это баклажка, на самом деле тебе знак давали и говорили: я тут, но ты меня не видишь. Вот еще раз, слышали, баклажка? Ну это уже баклажка, здесь четко слышно было. Могилка. Емельянчик Валентина Сергеевна, 1945-2026. 21 февраля. Чувств? Опять. Где она? И с этой кучи сейчас как выпрыгнет кто-то? Шучу, конечно. Да не цепляйся, я вижу. Опа.
все выровняем, как полагается. Тюваев Александр Михайлович, 1960-2025. Здесь я показывал их уже. Ну, просто девочка 16-летняя, я не знал. Ой, уже сделали, смотри, памятник, молодцы. Довгань Мария Петровна, 1954-2025. Вот видите, как делают. А потом все залить бетоном. Ну, сетку поставят еще. И будет все четко. Вот так делается, кто не знал. А то кто-то сказал, так сделай по-бырому. Легче. И все. Здесь уже всем памятники поставили. Так, вот здесь сейчас пройду. Ну, в ту сторону уже очищают, с той стороны. Скорее всего, туда пойдет все. Ткачеву Николаю памятник поставили, тоже красивый. Чистенько так, Царствие Небесное. Ткачев Николай Васильевич, 1965-2025. Очень хорошо сделали. Царствие Небесное. Все, теперь на этот участок можно прийти будет месяца через 3-4. Так, стоп, еще свежая могилка, что ли? Это не прям так быстро. А, нет, просто обновили. Шарпила Людмила Степановна, 1952-2025. Царствие вам небесное.